Лошади, они умеют плавать, но нехорошо, недалеко. Глория по-русски значит слава, это вам запомнится легко. Шел корабль своим названием гордый, океан стараясь превозмочь. В трюме, добрыми мотая мордами, тысяча лошадей топталась день и ночь. Тысяча лошадей, подков 4000. Счастья все ж они не принесли. Мина кораблю пробила днище, далеко-далеко от земли. Люди сели в лодки, в шлюпки влезли. Лошади поплыли просто так. Что же им было делать, бедным, если нету мест на лодках и плотах? Плыл по океану рыжий остров. В море синем остров плыл гнедой. Им сперва казалось плавать просто. Океан казался им рекой, но не видно у реки той края. На исходе лошадиных сил вдруг заржали кони, возражая тем, кто в океане их топил. Кони шли на дно и ржали, ржали все на дно, покуда не пошли. Вот и все. А все-таки мне жаль их, рыжих, не увидевших земли.